Доплатите, пожалуйста, потом уже проходите на посадку. Есть свободные места на 11:00. Присоединяйтесь к нам, пойдемте в море. Наслаждаться прекрасной природой, путешествовать вдоль скалистых берегов. Относитесь с любовью, с уважением к своему отдыху. Внимание, внимание! Супер-мега-шоу для детей «Трансформеры на планете летних пузырей». Впервые на сцене театра.
Это заезд Бананцовых куда-то. На следующий заезд у нас остается буквально уже 9 свободных мест.